я сам охренел. Смотришь, да? Ага. Короче говоря, мой первый день на самокате после травмы. Юху, у меня еще 5 новых травм. Перед просмотром этого видео я хочу посоветовать вам канал Милана и Данила. Это начинающие ютуберы, и у них еще мало подписчиков, но хотелось бы их порадовать подпиской на их канал. Я смотрю их ролики и понимаю, что у них, как для начинающих, очень неплохое качество картинки, звука. И в целом мне нравится. И даже когда я начинал, у меня было хуже. Они только открывают свой путь в самокат-индустрии, так что давайте им поможем, перейдем по ссылке в описании и подпишемся на их канал. Не, реально, подпишитесь. Будете крутыми пацанами. Приятного просмотра. Всем привет. Пошел период восстановления уже нормального. Делал пару трюков, уже, в принципе, неплохо получается. Ну, как для человека, у которого разрыв связок только-только прошел. По-тиху можно начинать, пробовать трюки и вообще кататься. Поэтому сегодня я с Карпом и с Игорем на парковке. Сейчас будем снимать трюки. Смотрите, трюк, подожди. Самокат легенький получился. Самокат очень легкий для своих размеров. Там что-то мы в прошлом или позапрошлом видео взвешивали, там 4,2 килограмма с копейками. Короче, пацаны, я предлагаю мне сейчас на камеру пробовать випы и хилы. Я просто без камеры боюсь пробовать. Вип, хил, два випа, два хила. Да, да, все. Будет? Я не знаю, сейчас посмотрим, как нога себя чувствует. Держи. Пробовать обычный вип или вот этот вот мой нормальный? Попробуй нормальный. Сразу. Это очень страшно. Что именно? Делать вип. Короче, пацаны, я еду завтра набивать татуху. И если я сегодня сильно вхерачу в ногу, то моя татуха отменяется, потому что мне придется дальше ходить в фиксаторе. А я ее буду бить сюда. А, кстати, пацаны, зацените. Смотришь, да? Короче, она брита вот до сюда, дальше в волосы. Так что она дальше не подтягивает. Ты завтра умирать будешь. Короче, там вот так. Так, ну бля, хорошо, что не в левую ногу. Ну, о. Два хила, да. Я тебя очень прошу, аккуратно. Не больно? Непривычно. Короче, мне главное доску чувствовать. Сейчас больно втопил. Трёха хил откладывается. Разрыв связок очень больно. Да. Прямо. У меня было, только я не гипсовался. Можно было без гипса, но я без гипса бы тогда. Вы гипсовали. Типа невозможно без гипса полностью дать покой ноге. Ну да, а я еще ходил кататься, блять, и заживало полгода. Так когда я фингером на твоем самокате себе в ногу садил, я на все зеленые. Я же даже с гипсом умудрился типа поехать там потусить. Это нормально. Я помню момент, там мне что-то Игорь днем пишет, ну все, Андрей, никаких тусовок. Да, и потом 3 часа спустя, за мной приехали на такси, я на тусовку. Реально, типа, я сам охренел. У моего друга там было ТРЭ, и он такой, мы уже едем. Я такой, куда? К тебе. Я думаю, ну ладно, типа, навестить просто, да. Мы такие, приезжают, да, собирайся. Yeah, I'm
all in. Brody on the line, I'm tapping in. God out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Draw on the right, she be kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Lately, life has been gorgeous. Wake up the clear, my eyes hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch. Swinging and miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted. Disconnected, I've been cordless, I've been cordial, I've been exploring. I got a whole lot, but somehow I want more of it. Yeah, I want to tour, cause I'm for the soil. Hey, bruh, remember they used to ignore us? Now they drop me the pin with the cord and they keep running through the endless limit, but we couldn't afford the whip. Pushing the scraper, that shit was so ageless. We blowing our grapes for the flavors. All of a sudden we major, still independent but no label. For now I'm going hard enough that the streams will lead to a house by the beach. All of this done with the speech. Filling my pockets for now, but later I want the ticket. Нормально у нас спикер. Dog on the leg, he's tapping in. Staying clear, fake rapper friends. Kamikaze on a traffic cam. Only one shot to navigate the labyrinth. I'm keeping it late, burning down to the ash. My life ain't much more than imagined. I got where I'm at with the passion. Traded all to live it backwards. Pray we ain't make it through the night. Hope we ain't make it through the night. You can see it. When you look into my eyes. When you look into my eyes. You can see it. The word on my back like a madness. Lit down the ashes. She do not come with no practice. Recipe, passion, and liquor with God in the passenger. Prayer that crashes. I'm in my basket. Blissful but ignorant. I'm dapper but ratchet. I play around in the traffic. I take the risk. Look at me stack up the chips. I play roulette with the magnum. Right till I die. I'm not afraid of the casket. I'm on the run. I'm chasing the thrills. I'm hungry. I'm starving. I lust for the meal. Lately, I'm blue like the bills. Yeah. Elevated, overeducated. I run the race for who I resonate with. I break the bread, choose a regulation. Break the ground, shake up the simulation. Reshape the sound, make renovation. All that quickly vacated the premises. With a tilt, ain't nobody gunning like this. I'm having fun, I'm wild, I spaz when I turn with the stylus. I'm breaking them up with the hits. Only got one life to live. I'm antisocial at the function. They make me out to be the bad guy. My circle micro, if you had a scope, you still could've seen us through the glass eyes. Real evasive when it's average chases. Dressed to kill like I'm going places. Better late than fake, just hoping that we make it. Pray we ain't making it. Когда-то там год назад я делал правильно на комплите Ереван и еле сделал, а сейчас так я делаю на большой машине. Так-то нормально по размерам самокат. Я прям как Кенни. Но сейчас бы, если бы не ветчину, было бы вообще хорошо. Но это показательно. Чувак, помнишь, прошлой зимой я как-то так с фейки убрался и головой в эту стену вошел? Да. Вот здесь, на квадрате. А, если бы ты чуть-чуть в бачок сейчас, то ты бы вошел так же. Я бы не только в стенку вошел. И в санину. Ну да. Нормально. Во! Больно было? Локоть только. И колени. А ты мягкий хотел? Да. Блядь. Шо? Покажи. Я не зря. Только что было хайпово. Короче, я приземлился вперед вот так. Моему локтю плохо. Ему было не очень, стало вообще не очень. А я помню, что это локоть дали. С байка. Лёха на байке. Да, да. Месяц. Thank you.
но я ей как бы не черканул. Ну, может, и к лучшему. Ну. Короче говоря, мой первый день на самокате после травмы. Юху, бля, еще 5 новых травм. Пиздец. Все разворачивается, поэтому подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ссылки на наши инстаграмы есть в описании, а мы погнали домой. Бей. Не буду, больно. Артём, ударь как? Быстро, быстро, бей.